Всем привет! Сегодня я буду показывать, как нарисовать котика, кролика. Вот. Сначала я нарисую вот здесь голову. Дальше вот так вот рисую вот ушки. Кстати, я рисую вверх ногами или не вверх ногами, я пока не знаю. Так что, если не вверх ногами, уж простите. Вот, я рисую вот так вот. Большие глазки, вот такой вот ротик. Носик нужно поставить. Ну и ротик вот такой вот миленький. Рисуем вот, да, вот такой вот тильчика. Ну и вот тут вот мы рисуем такой вот хвостик. Вот так. Вот так вот. И вот такие вот ножки я нарисую. Вот. Хочу поставить им еще вот такие вот милые вещи. Вот так вот. Это их не там, где могут коготочки. Кстати, хорошо видно, я сейчас вам поближе покажу. Вот так. Ну, вот такой вот у меня получился. Дальше как кролика я рисую. Так, это будет закрытым. Рисую я сначала также голову. Рисую вот такой вот большой. Ну, вот, как вы видите, ушко. Другое же также, но тут вот будет загибнутым ушечком. Поэтому вот так вот, типа, что там дальше идет. Вот. Рисуем, что типа наш котик как-то подмигивает. Так. Тут вот будет глазик. Он тоже вниз смотрит. А вот тут вот будет вот так. Вот так вот делаем. Ну и вот так получаем. Нормально. Дальше вот так вот рисуем лапки. Я нарисую лапки тоже так же, как у котика, потому что я не видела, какие лапки. Рисую, что типа тут сидит, а вот тут вот так. Тут вот так вот, а тут вот так вот. Ну вот. Вот такой вот у меня получается. Дальше. Тут вот он держит морковку. Вот так вот морковку. И вот так вот палочки я рисую. Морковка получается. И вот так вот. Ну вот и получилось. Вот. Может, я что-то еще говорила, но пока я забыла, так что я пока это не буду делать. Я пока разукрашу. Кролик у меня будет такой фиолетовенький. Я так хочу его разукрасить. Кстати, вот как получилось у меня. Вот такая вот картинка. Так, дальше мы рисуем вот так вот и вот так вот. Тоже тут вот так же рисуем. Ушечко. Тут, кстати, будет посветлее, потому что типа сзади посветлее. И вот тут вот так вот головку я ему разукрашиваю. Котик у меня, кстати, будет желтый. Вот такой вот. Вот рисую.
Так, подождите, я сейчас это разукрашу. Пока что вот так вот закрываем его. Я рисую. Я сейчас паузу поставлю быстренько. Так, вот. И как я кролика разукрасила. Вот такой вот он у меня получился. Вот. Ну, дальше котика буду разукрашивать. Вот как я нарисовала котика. У меня получились вот такие вот рисунки про кролика и про, конечно же, котика. Он вот, кстати, такой, потому что я огненного котика захотела нарисовать. Ну ладно, пока. Ставьте лайки, подписывайтесь, если вам понравилось. Новое видео будет, когда у меня лайков будет 10. Вот. Про подписок мне уже нормально, если подпишется хотя бы один. Ладно, пока.